Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:15 и я опять с вами. Что у нас по погоде? Как и предполагалось, сегодня, конечно же, теплее, чем в предыдущие дни. Сейчас на моем градуснике приблизительно 29 градусов, на солнце 34-35. Слышите, кто-то то ли дрелью, то ли чем-то дрелит. В общем, люди занимаются своими делами. Жарко сегодня. Если вчера, позавчера я как-то не ощущала эту жару, то сегодня ощущаю. Вентилятор работает, но если так будет и завтра, уже буду включать кондиционер. Потому как на кухню зайти уже невозможно. С утра еще ничего, а после обеда, конечно, если что-то поставишь на печку, то заходить нереально. Посмотрела, передают по всей Украине до 34-35 градусов тепла. Так что жара начинается. В принципе, так как у нас всегда и бывает. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе сегодня, слава богу, относительно спокойная. Один или два раза только слышала какие-то звуки отдаленные. Сирена, естественно, включается. Но во всем остальном громкого ничего не было, а это уже спокойно. Так что сегодня все, в общем-то, нормально. Все в городе, естественно, продолжает работать, все стабильно, транспорт ездит, и наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Сегодня, как и всегда, также занималась домашними делами. Готовить сегодня ничего такого не готовила. Сделала салат из капусты со столовским вкусом. Очень нам нравится такой салатик. Если кто-то не знает, как приготовить заправку именно для этого вкуса, я показала дальше в видео. Кому интересно, можете посмотреть. Вчера делала рис. У меня еще есть в холодильнике. Даже есть еще борщ на один раз. Есть котлеты. И, конечно же, стараюсь в кухню заходить реже, потому как уже жарко. Или же нужно так все распланировать, чтобы готовить с утра. Завтра надо срочно съездить в магазин. Уже прям срочно кое-что купить. Сегодня Андрей, в общем-то, сделал много дел. Свозил Бусю, обстригли ей когти, обработали перед прививкой. Теперь через 2 недели будем делать прививку, которую нужно делать ежегодно. Порвались у Андрея кроссовки. Так он сегодня и кроссовки себе купил, и воды принес, и в магазин за хлебом сходил. В общем, как пчелочка. Бусечку посадили, нервничает. В тюрьму. Уже нервничает. Ну, понятно, что нервничает. У нас не понял, что ее посадили сюда. Ага, сейчас все. Пошел Андрей на улицу ждать такси. Все. Бусечка приехала. Если бы она такая была добрая в больнице, так можно было никуда не возить. И самим резать, и самим обрабатывать. Что ты там, что тебе там делали, моя красавица? Я этого не знаю, что мне там делали. Все. Не, ну когти-то понятно. Ну сделали. Все сделали, все, что надо. Что мы ездили туда, в больницу? Обработали. А что-то не видно на холке или что-то другое, да? А? Что-то другое делали? Ну, капали. Ну, на холку? Ну, а куда? Елена Сирена делала. А, ну не видно. В прошлый раз, помнишь, прям мокрое все Это он было. мне вырезал, там в прошлый раз что-то делал. Дядька тут. А, А она ж легла, ну, ты знаешь, когда в больнице. ну да. Елена Сирена, что с не ходила, то и делала. Вот Как так. под хвост ей засовывать. Мгм. Ну, она Елену Сергеевну ж еще и хорошо переносит. Кого? Ну, Елену Сергеевну она спокойно Нет, ну переносит. мы когти подрезали, а потом я положил в сумку. Она ж как бы стянулась. Елена Сергеевна, Пошла, пошла. как родную. Фух, ну все, самое главное, большое дело сделали. Мгм. Ну так, слышишь, Андрей, в общем, капли и от того, да? Да, за 50 гривен, по-моему, там какие-то капли. 50 гривен. Да.
Что-то дешевое сильно. А следующее 350. А, два препарата, да? Что, один препарат вот, для двоих. Я говорю, мне нужно чтобы обработать перед этой самой. Ну, так ты говоришь 50 и 300. 50 гривен за обработку и 80 гривен за обрезку А костей. капли сколько стоят? 52 гривны, я тебе говорю, господи. Ты не соображаешь? Так а что такое? А ты говоришь 350. Следующее стоит уже не 50, а 350 за следующее стоит. А, У тебя есть 350 гривен? так а за 50, ну, в принципе, ей для обработки Ей какая для обработки. разница, да, у нее же И через нету. неделю будет делать прививку. Нет уже у нее никаких ни блох, ничего нет, Мне понятно. тем более ничего нет, это так как есть. Ну, типа надо, да, Типа надо сделать. ну, ясно. А кто делает, кто не делает. Это дело такое. Ну, да, ну, Это ладно, украинские где-то сказала. понятно. А следующее, это импортное. Я говорю, да не, ну зачем, я говорю, через 2 недели ей надо будет делать. Мгм. И этого хватит. Сегодня хочу сделать салатик из капусты. Такой, знаете, со столовским вкусом. Чтобы был такой вкус, нужно сделать заправку определенным способом. Капусту я нашинковала, добавила натертую половину морковки. Сладкий перец болгарский можно добавлять, можно нет. Мы любим с перцем. Добавила половину одного болгарского перца. Сюда же порезала один средний огурец тоненькими половинками, четвертинками. И добавила зеленый лук. Лук можно обычный, просто порезать его небольшими кусочками. Сыпала сюда соль, сахар, ну и, собственно, заправка. Смешала воду, растительное масло и уксус. И теперь вот эту заправку я выливаю в салат. Осталось салат только перемешать. Я буду перемешивать рукой, мне так удобнее. А вы можете вилкой, лопаткой. Этот салат получится очень сочный и очень-очень вкусный. По желанию, конечно же, можно добавить еще укроп. Но я сегодня хочу без укропа. Смотрите, вы даже сразу видно, что какой он сочный. Собственно, все. Салат готов. Сверху можно украсить и укропчиком. Сейчас попробую салат прямо отсюда. Вкуснотища. Точно, знаете, вот этот вот столовский, сочный, очень вкусный салатик. Попробуйте. Такой вкус никогда не получится, если вы просто заправите растительным маслом на глаз, уксусом, там, солью. Никогда. Вот это вот именно та заправка, которая делает этот салат именно с тем вкусом. Моя девочка лежит, моя красавица, вот так вот сейчас. Жарко ей очень. А что же она лежит вот возле балкона, а с балкона жара еще больше. Моя красавица. Все, вырубилась. Ну а на сегодня, друзья, все. Ничего особого не произошло, слава богу. Все на данный момент тихо, все спокойно. Всем тихого вечера, тихой ночи, здоровья, скорейшего наступления мира. Всем, конечно же, добра. И всем до завтра.